Потом. Элли. Авторы сценария Ребекка Чесс и Энди Еркис. Лула. Птичка Соня. Покайо. Покайо. Художник Покайо. Привет, Покайо. Привет. Минутку. Ты собираешься написать картину? Прекрасно. Но, Покайо, что именно ты хочешь изобразить? Друзей. Отличная идея. Написать портреты своих друзей. С кого ты начнешь? Есть кто-нибудь поблизости? Помогите Покайо. Кого он должен нарисовать? Нарисуй Лулу. Лула, отличная идея. Уверен, из нее выйдет прекрасная модель. Не двигайся. Да, этот цвет подходит идеально. Сиди смирно. Лула, Лула. Покайо, ничего страшного. Ты можешь нарисовать кого-то другого. Покойо нарисует Элли. Элли, вот это да. Ты настоящая красавица. Элли, пожалуйста, не двигайся. Элли. Элли. Не двигайся. Покайо, боюсь, что Элли слишком взволнована, чтобы усидеть на одном месте. Кого же тебе нарисовать? Покойо нарисует Пату. Интересная поза. Это будет очень необычный портрет.
О, нет. Бедный Пато. Он изо всех сил пытался стоять неподвижно. Покайо, куда ты? В чем дело? О, понятно. Ты недоволен тем, как все получилось. Но, Покайо, покажи нам свою картину. Нет. Пожалуйста, хоть одним глазком. Нет. Ребята, вы мне поможете? Давайте все вместе попросим Покайо показать нам картину. Может, тогда он согласится? Попросите его как следует. Покажи нам картину! Пожалуйста. Ну и ну. Покайо, это потрясающе. Ты изобразил всех. Оранжевый — это Лула, розовый — Элли. И даже Пато вышел очень похоже. Присмотрись. Вот видишь, Покайо, твои друзья в восторге. Им повезло иметь в друзьях такого замечательного художника. Ура, Покайо! Всем пока! До новых встреч! Режиссеры Гильермо Гарсия и Дэвид Кантала. Фильм озвучен по заказу ЗАО «Первый канал. Всемирная сеть».